Құрметті қонақтар, біздің мемлекетке, Финляндия мемлекетінен келіп отыр, бізге осы бизнес-партнер, енді өзінің результаты туралы бөлісіп кетсе. Здравствуйте, я из Финляндии, да. Я пришла в вашу компанию и попробовала вот эти два продукта, которые мне очень помогли. Я повредила кожный нерв и мучилась где-то месяца 4. Это и когда получила, через 2 недели стали получаться результаты. Супер. Приехала я в Алмату, чтобы лично познакомиться с вами, с вашей компанией и то, что вы продаете. И как впечатление? Результаты хорошие, впечатление еще лучше. Я еще приеду. Все, спасибо. В ближайшее время не обещаю, но приеду, потому что очень было приятно познакомиться и многому чему научиться. Посмотреть бизнес-план и все. Прослушать результаты людей. Спасибо вам. Спасибо вам.